по Ю. и сегодня у нас видео на разговорную тему. Я понимаю, что такие видео должны быть на каждом канале. И именно. Поэтому я и снимаю это видео. Что хочу сказать. Спасибо большое вам за то, что за одно видео мы с вами набрали 4 подписчика. Я просто очень-очень рада, если же так и будет, то... Вот это все просто ехал хоу. -хо. Просто передаю респект тем, кто подписался. Я вас просто обожаю. Кстати, подписываться еще не поздно. Подписывайся на мой канал. И ты будешь тоже обожаемым моим подписчиком. Вот. И, ну, давайте начнем. Первое, что бы я хотела узнать, это по поводу челлендж или вызов принят. Олеся, тебе огромное спасибо. Забыла тебе тоже сказать. Ты написала мне вызов принят. Что ты хочешь видеть на моем канале? Ты одна написала. Ты хочешь видеть вызов принят. Я тебя услышала, но для тебя это мало. Поэтому пишите, что вы хотите. Челлендж или вызов принят. Вот. То, ну, чего больше наберется, то снимать я и буду. В принципе. Следующее, что я бы хотела вам сказать я передаю привет. Да. Пишите просто-напросто свои имена в комментариях. И все, что я много прошу. Подпишитесь на мой канал и пишите свое имя в комментариях. Все. Я на листочках вам буду передавать приветы. Олеся. Да. Он сразу говорю, ты не волнуйся, я увидела то, что ты мне написала твое имя. Не переживай. Я передам тебе привет, только чуть-чуть попозже, когда буду передавать привет и всем. Так, а еще что я бы хотела у вас узнать: опыты или бьюти видео. На самом деле я тоже верчусь, верчусь. На самом деле для меня очень интересно снимать и опыты, и бьюти видео. Вот. Ну пишите в комментариях, что бы вы хотели видеть в моем лице. Опыты или бьюти видео? то я и буду снимать, в принципе. Так, что я еще хотела? А, да. Еще я хотела снять, хочу, вернее, снять для вас вопрос-ответ. Пишите свои вопросы мне в комментариях. Вот. Я обязательно на них отвечу. На каждый вопрос я постараюсь ответить. Вот. Но для начала я вас попрошу пересмотреть пер, пересмотрите первое видео, потому что, возможно, некоторые вопросы будут, некоторые ответы на ваши вопросы будут именно в том видео. Вот, потому что там было 10 фактов обо мне. Вот, еще я хотела бы сказать вам <как> о э, творческом канале. Возможно, я буду снимать DIY, тоже, кто хочет, пишите, естественно, в комментариях. Идеи для DIY, я просто очень хочу вместе с вами украсить свои шкафы, хотя они у меня чуть-чуть украшены, но дверь, вот окно я уже, извините, конечно, вас не дождалась, без вас украсила, потому что, конечно, то не нужно для вас снимать, вот. Ну и вроде бы видео подходит к концу. Также я вас очень прошу ставить мне лайки, поддерживать меня, подписываться на мой канал. Еще хотела сказать то, что, э, блин, как бы вам объяснить? -то? Скорость выходи, выхождения моих видео зависит именно от вас, потому что я если вы подписываетесь на мой канал, ставите лайки, то тогда будет выходить следующее видео. Сразу говорю, если на этом видео наберется 5 лайков, то тогда выйдет следующее видео. Выйдет видео, которое как раз вот вы у меня запросите. Ну вот, в принципе, и все. Спасибо вам еще раз огромное, чтобы я без вас делала. Подписывайтесь на канал моей подруги Мика Доминика. Ссылочку я постараюсь оставить в описании. Всем пока!